Приветствую вас, и хотел бы сегодня затронуть такую достаточно болезненную тему, как звук срабатывания клавиш механических клавиатур. Даже приобретая девайсы стоимостью от 15 тысяч и выше, вы, как правило, получаете классный по тактильным ощущениям девайс, но очень шумный. Звук срабатывания клавиш — это просто бич механических свечей. Для примера продемонстрирую. Клавиатура Corsair K95 RGB Platinum. Топ у Corsair, но очень шумная. Как же это можно обойти? Как снизить громкость клавиш? Есть простой и действенный способ. Давайте я вам его покажу. Для смягчения звука удара пластиковой части кейкапа о корпус свеча существуют вот такие вот силиконовые, либо резиновые колечки диаметром около 4-5 мм и толщиной от 1,5 мм до где-то 3,5. В моем случае это колечки толщиной 2,5 мм. Одевается очень просто. Снимаем кейкап на центральный шток. Просто одеваем колечко, и получается, оно исключает нажатие пластиковой части вот в этом месте о корпус свеча. То есть фактически гасит удар пластика о пластик. В итоге звук нажатия клавиш получается более глухой и тихий. Давайте сейчас посмотрим это с помощью прибора Octacom ATE9015, который позволяет измерять громкость звука от 30 дБ и выше. На часть клавиш клавиатуры установлены демпфирующие колечки, на часть нет, для того чтобы сравнить громкость нажатия. Для начала давайте посмотрим, какой фоновый уровень шума в помещении. Конечно, шумомер сейчас лежит немножко неправильно ориентирован микрофон, но в целом картину разницы громкости нажатия он все равно покажет. Итак, фон в помещении. Около 30 дБ показывает. Это нижний порог измерения для данного прибора. Клавиши G1, G2, G3 с колечками. Сейчас мы их установим. На клавишах G4, G5, G6 колечек нет. На нижних трех G4, G5, G6 колечек нет. Разница слышна очень хорошо. Клавиши, на которых установлены колечки, звучат намного тише. Звук более мягкий и приятный. Такой набор силиконовых колечек в интернет-магазинах начинается по цене приблизительно от 70 рублей. Данный набор я брал за 200 рублей. Есть наборы и дороже, по 700-800 рублей. Не вижу смысла за них переплачивать. Принципиально различия в качестве, как правило, нет. Главное подобрать нужную толщину, чтобы ход клавиш уменьшался до приемлемого уровня, сохраняя тихую работу. Надеюсь, вам понравился этот способ уменьшения громкости срабатывания механических кнопок на клавиатуре. Всем спасибо за просмотр. До свидания.